Добрый день, меня зовут Костерина Анна, и я хочу представить свою работу на тему исследования влияния жесткости сцепления поверхности на передачу ультразвукового сигнала. Акустический метод неразрушающего контроля является перспективным направлением в дефектоскопии, поэтому исследование его применимости для контроля различных объектов представляет собой актуальную задачу. Целью работы является анализ влияния ослабления крепежа во фланцевых соединениях сосудов, работающих под давлением, на параметры ультразвуковых волн. Для этого необходимо получить теоретические зависимости коэффициентов прохождения и отражения ультразвуковых волн от силы сцепления двух деталей и проверить теоретические данные экспериментально. Предлагаемый в работе метод акустического контроля основан на изменении амплитуды сигнала при отражении и прохождении ультразвуковых волн через границу раздела сред. Большинство известных методов направлено на контроль каждого болта по отдельности, а в данном случае датчики предполагается устанавливать непосредственно на поверхность металла крышки. Следовательно, потребуется гораздо меньше преобразователей, упрощается реализация метода и снижается его стоимость. Кроме того, датчики будут работать в режиме непрерывного сканирования. На слайде представлено схематичное расположение преобразователей на поверхности фланцевого соединения, которое наглядно показывает, что на крышку нужно устанавливать гораздо меньше датчиков, чем на каждый отдельный болт. Так как все поверхности состоят из множества крошечных неровностей в виде выступов и впадин, контакт происходит на вершинах неровностей, вокруг которых расположены воздушные зазоры, как это показано на рисунке 2А. Когда ультразвуковая волна падает на границу раздела двух сред, часть энергии проходит во второе тело через точки соприкосновения неровностей, а часть отражается обратно от полостей, заполненных воздухом, как это показано на рисунке 2Б. Когда длина волны ультразвука значительно больше, чем размер воздушных зазоров, граница раздела ведет себя как отражатель. Ученые Кендалл и Тамбор сравнили каждое шероховатое соединение с пружиной, имеющей жесткость К. Схематичное изображение пружинной модели представлено на рисунках 2В и 2Г. Жесткость К определяется как отношение изменения контактного давления, необходимого для сближения средних линий поверхностей, к расстоянию между средними линиями шероховатости двух поверхностей. С жесткостью К связан коэффициент отражения, согласно выражению 2. Также в нем фигурирует угловая частота ультразвуковой волны и акустический импеданс. Используя данное выражение, была получена нормированная зависимость амплитуды сигнала, отраженного от границы раздела сред от приложенной нагрузки. Предполагалось, что нагрузке подвергаются две стальные пластины. Зависимость представлена на рисунке 3. Коэффициент отражения сильно зависит от жесткости сцепления двух поверхностей, то есть его изменение может указывать на нарушение контакта и ослабление болтового соединения. При разделении двух поверхностей происходит полное отражение ультразвука от поверхности раздела сред. Следовательно, через границу двух тел звуковая волна не проходит, и амплитуда отраженного сигнала максимальна. При наличии внешней нагрузки происходит резкое увеличение количества микроконтактов, через которые ультразвук передается во вторую среду. С увеличением давления площадь контакта становится все больше, часть энергии волны проходит во вторую среду, и амплитуда отраженной волны уменьшается. Также можно отметить, что чем ниже частота, тем больше изменение коэффициента отражения и тем сильнее уменьшение отраженного сигнала. При этом зависимость близка к линейной. Максимальное изменение амплитуды отраженного сигнала, согласно расчету, составляет около 2 дБ. Согласно закону сохранения энергии, изменение коэффициента отражения влечет за собой изменение коэффициента прохождения. На рисунке представлена нормированная зависимость амплитуды прошедшего сигнала от контактного давления. Из рисунка видно, что чем сильнее сжаты друг с другом две поверхности, тем больше энергии ультразвуковой волны проходит через границу раздела сред, не отражаясь от нее. Амплитуда прошедшего сигнала нелинейно зависит от приложенного давления и имеет насыщение. Чем выше частота ультразвука, тем дольше кривая зависимость амплитуды прошедшего сигнала не выходит в зону насыщения. На низких частотах изменение амплитуды происходит быстрее, но также быстрее кривая выходит в зону насыщения, и амплитуда прошедшего сигнала перестает изменяться при увеличении контактного давления. Так как изменение амплитуды прошедшего сигнала значительно больше, чем отраженного, при дальнейших расчетах рассматривался именно прошедший сигнал. Для уплотнения фланцевых соединений на практике часто используются прокладки из различных материалов. Самые распространенные из них стали паранит.
Следовательно, необходимо рассмотреть случаи контакта материалов сталь-медь и сталь-паранит. На слайде представлены изменения амплитуды сигнала, прошедшего через границу сталь-медь при увеличении контактного давления. На рисунке 6 представлены изменения амплитуды сигнала, прошедшего через границу сталь-паранит, опять же при увеличении контактного давления. Для экспериментальной проверки полученных зависимостей две пластины из стали марки Сталь-3, нижней толщиной 15 мм и верхней толщиной 27 мм, прижимались друг к другу с помощью пресса с максимальным давлением 80 мегапаскаль. На рисунке 7 представлена схема эксперимента. С помощью дефектоскопа Pelling UD3-204 измерялась амплитуда прошедшего через границу раздела импульса. Результаты измерения представлены на слайде. Как видно из рисунка, максимальное усиление сигнала наблюдается на низкой частоте. Оно одинаково для частот 1,25, 1,8 и 2,5 МГц и составляет 17 дБ. Одинаково крутизна графиков изменения амплитуды. Затем на поверхность соприкосновения пластин наносилась контактная жидкость. Максимальное усиление сигнала значительно выше и происходит на частоте 1,25 МГц и составляет 35 дБ. С увеличением частоты увеличение амплитуды снижается, однако остается на уровне 10 дБ и более. Далее между пластинами помещалась медная фольга толщиной 0,3 мм. На рисунке 10 представлено изменение амплитуды принятого сигнала на разных частотах. Максимальное усиление сигнала составляет около 35 дБ. Затем был рассмотрен случай, когда между стальными пластинами находится прокладка из паранита толщиной 1 мм. Изменение амплитуды принятого сигнала на разных частотах при наличии прокладки из паранита представлено на рисунке 11. Амплитуда растет и достигает насыщения, при этом максимальное увеличение амплитуды наблюдается на низких частотах и составляет 45 дБ на частоте 1,25 МГц и 39 дБ на частоте 1,8 МГц. В ходе исследовательской работы рассчитаны теоретические зависимости изменения амплитуды принятого сигнала от контактного давления, проверенные затем экспериментально с помощью теневого метода. Наблюдается четкая корреляция между теоретическими и экспериментальными значениями, что подтверждает возможность применения акустического метода для контроля силы сцепления поверхности на практике. На этом все. Спасибо за внимание.